Друзья, я сегодня представляю вашему вниманию холст, который называется «Костер в лесу». Посмотрите внимательно на эту работу. Вы можете заметить, что в этой работе не соблюдены размеры. То есть костер, посмотрите, какой большой, яркий на переднем плане, а елочки, деревья, они очень тоненькие, такие хрупкие. Я решила внести в это некий смысл в том, что даже при всяких трудных препятствиях и превратностях судьбы наш внутренний свет, наш внутренний костер, он все равно осветит и согреет, и никакие сложности нам будут не страшны. Что еще хочется сказать? У меня возникает вообще, я когда вот писала эту работу и когда смотрю на эту работу, у меня возникает ощущение летней ночи, когда ночи летом они достаточно короткие, то есть буквально там час-два, и уже снова наступает рассвет, снова светает. Даже в июне вот у нас горели белые ночи. И вот этот костер, он символизирует такой некий признак нашего собственного личного маленького расцвета, что даже в какой бы мы ни находились темноте жизни, в каком бы лесу и буреломе мы не были, наш внутренний свет, наш внутренний костер, он все равно может осветить, согреть, принести нам вот эти ноты рассвета, подсказать, что все будет хорошо. Вот такая у меня была задумка у этой картины. Не знаю, как вы считаете, можете написать мне в комментариях, мне это будет очень интересно. Ну вот такая вот работа «Костер в лесу».